Уважаемые коллеги, я как депутат, пожаритавший гражданин избиратель, должны заявить в том числе от имени своих избирателей, за личную безотчетность перед советом и бесконтрольность за работой исполнительной власти нанесением ущерба за 12 14 года 425 тысячи, за низкую требовательность к работе управления ЖКХ и его должностным лицам, их безотчетность по причинам нарушения финансовой дисциплины, подлогов договоров с подрядчиками и полного развала управления, почему насчет нанесен ущерб при 80 миллиона гривен. садок попустительства и без различия ежегодным высоким убыткам и фактически де-факто развалу развал, развал, основных средств с нанесением ущерба только в 2014 году 7,5 миллиона гривен, а и ростом кредиторской задолженности до 40 миллионов гривен в 2014 году горводоканал. канал. За окончательное развал 15-7-15 пускового объекта 3 го подъема водоканал 2 и санитарные зоны с уничтожением 2000 кубовых резюраров без решения сессии и игнорирование права громады владения объектами и распоряжаться коммунальной собственностью в соответствии с статьей 60 закона о местном управлении. Пятое. За оздоровление реки Синюхи. 9 миллионами ассигнаций. А реки Южный Бух Викалии и организацию сбросов стоков. Частные предприниматели в черте города Кубанская Литвы и Кубанская 2. За личное содействие утверждению Национальной комиссии по тарифам, экономически необоснованных тарифов, искажения формулы расчета для потребителей централизованного хода обеспечения и централизованного хода с нарушением постановления 869. Седьмое. За безответственность проявленная в организации охраны коммунальной собственности. Общежитие сахарного завода выставлено на аукцион, и ее развал и разворовывание в мае 2015 -го года нанесение нанесения ущерба бюджету. Восьмой. За бесправно проводимую децентрализацию, разбалансировку систем централизованного отопления в многоэтажных домах и бесконтрольное превращение металлоломка в течение круга тех заводов и за реализацию необходимого оборудования автономного отопления. Девятый. За ненормативное создание и неуправление так называемым коммунальным предприятием по перевозкам пассажиров и невыполнение решения сессии по изменению маршрута движения отдельных окон. За фактический развал медицины, неучастие советов, в процессах образования цен на лекарства и бесконтрольность... Боже, за все. Конечно. Как он же сказал, что только главное. Работа в тех, 11 за недовлетворительную работу Управления по, по строительству архитектуры и, и земель, да. земельных вопросов, что привело к невыполнению плана по доходам в 2012-2014 году на 3 миллиона. 12 за нереагирование на 4 обращения налоговой инспекции о необходимости принятия срочных мер сложившейся критической ситуации в монопольном предприятии коммунального предприятия Горводоканал рост росте задолженности по налогам до 6 миллионов гривен. Я, исходя из заявленного, выражаю вам, Людмила Григорьевна, недоверие и предлагаю сложить досрочно полномочия головы. Вы не реформатор, не созидатель, а разрушитель. Не получилось. Благодарю за внимание старейшина депутатского корпуса.

Та не говоріть, ідеот голосування. Хто проти? Семенич, хто за За проєкт рішення. Хто проти? Читаєте? Не за проект. Запит підтримуєте запит чи не підтримуєте? підтримати запит через секрет. Шановні депутати, хто за підтримати депутатський запит в Ну що я можу Вы знаете, согласно за законодательству. Да? да мы знаем, что это <соцентральный>

Ми зараз питання ставиться не про те, що сказав Євген Сейч, що сказав, але ми ж пропонуємо ваше рішення, Я буду, щоб зачитати, якщо дії. За правило на слово, громадської міської ради, де їх нашому захист у паном громадської міської ради, привітнемо Російської міської ради.

Дивіться, перещення я не приймаю не щодо а тому, щоб ми підтримуємо, що ці запи передали в цьому голові. Будь ласка, приголосуйте, передати, голова запоминалася і не побачила. И, общем, наша, видите, сегодня у самая тяжелая сессия.